Давай, делай, как ты делаешь. Пусть. Давай свистеть. Я не могу от смеха это свистеть. Инга, давай, свисти. Вместе, значит, есть. Если повод думать, что счастье рядом и любовь. А что еще с тобой нам надо? Что она там делает, Эрика? Не знаю. Она мне ножки под пледик прячет. Она спать не хочет. Всегда. Если ты меня не любишь, то я тоже не. Если ты меня забудь, она спать хочет. Тонечка, иди ложись к мамочке. Иди, зайка, сюда, ложись к маме. Я тебе сразу говорила, со мной будет очень непросто. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да, нет. Дай, чем дай. Так, я тебе даже чем давать. Иди сюда. Прыгай. Она телефон твой хочет. Прыгай. Прыгай на животик. Как ты умеешь? Там, давай, залезай, столуха моя. Ой, боже. Ой, как тяжело. Эрик, что ты делаешь? Ой, какой рассматриваешь. Ай, ты что? Да нет у меня там никого. Хватит тебе пуп мой трогать. Что? Что это? Да что? Я не понимаю. Пусть. Тут Эрика кайфовщица. Оставила нас одних и кушает себе, сидит тут тортик. Покажи. Какой красивый. Это нам бабушка Таня, дедушка Сережа нам только что тортик принес домашний. Мамулечкин. Бисквитик. Какой он вкусный. Делаем чай, кофе и кушаем. Боже, как хорошо, когда есть такая мама, которая печет вкусные тортики. Ты моя умничка. Ты рисуешь, да, зайка моя? Ты рисуешь на досточке, да? Покажи, как ты рисуешь. Покажи. Нет, кушать мел не надо, рисовать надо, Региш. Зайчиком. Рисуй, солнышко. Давай, рисуй, поверни. А что тут делать? Послушайте и запомните программу. Есть, уровень про. Королечек, расскажи в двух словах, чем ты занимаешься? Учу английский. А ну, что там за приложение ты скачала? Ну, оно в форме игры, там получается по уровням, и там тебе такая лягушечка или сова, не знаю, кто-то там задает задание, и ты там выставляешь по своему уровню, кто-то там новичок, ты хочешь общаться с людьми, вот так, и в форме игры вот так изучаешь. Вот, например, я второй блок, раз, два, три, 4 уровень, второй урок начать, и вот так играю. Ты скоро будешь у меня англичанка, что ли? Ну, не сразу, но буду. Классно. Так, ну что, я сегодня буду лепить вареники. Сейчас пойду в магазин за мукой и за шампиньонами. Вареники у нас будут сегодня с картошкой и с шампиньонами. То есть я сварю пюрешечку, добавлю туда зажарочку с лучка, грибочки туда добавлю. Это будет наша начиночка. И буду делать тесто на варенички с картошкой. С огурчиками, с помидорчиками, с соленьем. Вот такое у нас сегодня меню на целый день. И так я завтракала. Региша, не надо ей варенье. Что, хочешь вареник, а? Нет, она не хочет вареник. Ам? Куда ты лезешь? Ам? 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 Ну, съешь хочешь. Слазь, не трожь. Банка разобьется.
Ам? Ты уже и так мамины 2 кружки разбила, и мою самую любимую, где мне Эричка подарила. Любимой маме, а ты разбила. Залипла. Грушку сидит, кушает. Кто кушает грушку? Наша Региночка. А? Региночка, кушай грушку. Ой, она как-то побелела даже сразу. Ага. Ой, заметила. Не надо, не надо, не надо, Региша, красиво. Красиво, не надо снимать. Красиво. Красивая. Кушай грушу, кушай. На шее ты, да, А еще виноградик есть. Сейчас я виноград ей помою. Ты вот знаешь, вот в это положи в маленькую штучку. Конечно, можно, бери. Он очень сладкий. Это Оля вчера крестная дала Регише виноградик. Кушай, кушай, зайка. А откуда, мама? Ну, в магазине Ну, продается. она увидела, Откуда? начала, дай. Я в пакетик положил взвесить, купить, а Оля говорит, бери так. Моя красивая девочка. Покажи, Эричка, свои ноготочки. Нет, ты вот так вот, их, чтобы было видно. Красивенькие такие, нежненькие. Красивые, как раз весенние, да? Ну да. Рик, ну вот у тебя же тут есть почищенный уже. Зачем ты оттуда возьмешь? Она любит, кстати, виноград. Смотри, чтобы не подавилась только. Да, она не подавится. У нее зубы есть. Кто идет? Давай маме сосу. Правильно, Региша, давай сосу, давай сосу. Нет, на руки не надо, Эрика, поправь ей рукавчик. Не надо на ручки, зай. В речке воды сколько сегодня. Мы идем в магазин за шариками. У дедушки Саши вербы. Завтра день рождения. У дедушки Эрики и Каролиночки. Мы пойдем сейчас купим ему какой-нибудь подарочек, да? Шарики сейчас купим дедушке. Может, еще что-нибудь посмотрим. Ну, сними шапку. Мне не жарко. На улице ветерок небольшой, но все равно хорошо.